я уже делилась как-то отзывом, хочу дополнить, в общем, да, я начала пить ежовик, год назад у меня случился очень сильный стресс, и после этого стресса у меня появился очень сильный кашель без причины. Я ходила, проверялась по всем больницам, по всем врачам, меня все отправляли к психологам, к психотерапевтам, но, конечно же, замена психологом, там 5000 час, да, появился ежовик. Я пью ежовик, получается, магний, ну все, нашу антистрессовую вот эту вот комбинацию, мелатонин на ночь. Кашель у меня остался, но он в разы уменьшился. То есть я не могла спать прям ночью. И как считали врачи, что это психосоматический кашель. Все мы не исключаем, да, что болезнь не существует, это все психосоматика. В общем, у меня крутые вообще результаты от ежовика.